Muling sinabi ni Russian President Vladimir Putin na hindi ito pabor na makipagdigma sa Europa. Subalit, handaan niya ang Moscow kung magsisimula ang Europa ng isang giyera. Rosel Feria para sa balitang yan. Iginiit ni Russian President Vladimir Putin na ayaw ng Moscow na makipagdigma laban sa Europa. Pero handaan niya ang Russia kung nais ng Europa ng isang direct conflict. Мы не собираемся воевать с Европой, я уже об этом 100 раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. Здесь не может быть никаких сомнений. Только вопрос в чем? Если Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что очень быстро, это же не Украина. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так? Чтобы, понятно, да? Это не война в прямом, современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать с нами войну и начнет ее, то очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не с кем будет договариваться. Inakusahan din ni President Putin na walang peace agenda ang Europa at hinahadlangan nito ang mga hakbang na ginagawa ni US President Donald Trump na wakasan ng digmaan sa Ukraine. Ginagawaan niya ito ng Europa sa pamamagitan ng pagmumungkahi na alam naman nilang hindi katanggap-tanggap para sa Moscow at pagkatapos ay aakusahan niya ng Europa na Russia ang may ayaw ng kapayapaan. Третье, у них нет мирной повестки. Они же на стороне войны. И даже тогда, когда они пытаются якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа, мы же это отчетливо видим. Все эти изменения направлены только на одно. На то, чтобы вообще заблокировать весь этот мирный процесс. Выдвинуть такие требования, которые для России являются абсолютно неприемлемыми. Они это понимают. И тем самым свалить потом на Россию сворачивание этого мирного процесса. А что? Ipinunto pa ni President Putin na ayaw niyang isantabi ang Europa sa mga pagpupulong tungkol sa kasunduan sa Ukraine. Pero isinasantabian niya mismo ng Europa ang sarili nito. Depensa pa ng Russian leader, mayroon anyang malapit na ugnayan ang Europa sa kanila, ngunit biglaan niya itong pinutol ng Europa. Ну, европейцы не молчат, они обижаются, что их как бы отстранили от ведения переговоров, но хочу отметить, что их никто не отстранял. Они сами отстранились. Они же в какое-то время, у нас был с ними тесный контакт, потом они резко оборвали контакты с Россией. Это была их инициатива. Почему они это сделали? Потому что они взяли на вооружение тезис нанесения России стратегического поражения и живут до сих пор, судя по всему, в этих иллюзиях. Gayunman ay niliwanag ni President Putin na bukas pa rin ang Russia na makipag-usap sa Europa kung nais na nitong bumalik sa realidad ng sitwasyon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point.